Просыпается ветер, он еще где-то там за горами, и все выглядит так, будто нам не грозит ничего. Он еще молодой, он покуда не властен над нами. Только ветви деревьев чутко ловят дыханье его. Приближается ветер, и деревья полягут, как травы. Вам его не купить. Нет на свете того серебра, он сметет всех подряд. Тех, что правы, и тех, что не правы. Потому что природа не знает ни зла, ни добра. Поднимается ветер, и уже ничего не поправить, лишь считать, сколько нам остается безветренных дней. Ветер не осудить, не сломить, не убить, не возглавить. Он теперь с каждым днем, с каждым часом будет дуть все сильнее. Отпустила земля, закружили столбы километры. Снова кончился век, и от этого стало легко. А по небу страны все летят, унесенные ветром. Далеко, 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 далеко. Раз, два, три. Дайте ой, руку ребенку. Вытаскивайте меня. Скажите, за мной не тяни, за мной. Все, сейчас все нормально. Боже мой! А мы-то думаем, кто это идет не по тропе? Здорово. Ну вот. Привет. Вот так вот и встретились. Привет. Знаешь, походу, что видели, но... Да. Молодцы. Если бы мы шли... Какой громадный. Лёня! Мать твою!